Добрый день, телезрители. Мы находимся сейчас в Кременной. Здесь проходит концерт, который называется ⁇ Поддержим наших ⁇ И у нас в гостях группа, которая только что закончила свое выступление. Ребята, представьтесь, пожалуйста, и расскажите нам, какие ваши впечатления от публики. Вы ведь первые выступали. Что вам больше всего в глаза бросилось? Наталья Павловская, Александр вуглиенко А вместе мы горлица арт. Вы знаете, первое впечатление, вот мы сейчас только сошли со сцены, не знаю, нас просто энергия переполняет настолько, что мы сейчас еще не можем еще успокоиться и прийти в спокойное состояние. Насколько открытые, насколько красивые, насколько радостные здесь люди. Боже мой неужели я думаю неужели здесь могли происходить какие-то нехорошие вещи я не верю в это я, я я горжусь этими людьми я горжусь тем что здесь спокойно что здесь мирно что люди могут наслаждаться прекрасным концертом они могут излучать и получать позитив. Узнав о том, что именно в этом городе, в Кременной, не пустили чужих в этот город, и, и зная, что это сильные, свободолюбивые, вольные, прекрасные люди это все на сцене не знаю честно говоря когда мы выступали на сцене я получил такой огромный заряд энергетики просто фантастический и глядя плохо видно было глаза людей далековато все-таки но та энергетика которая была она наверное просто сдувала со сцены просто я не ожидал честно говоря что со второй песни люди будут так активно поддерживать петь ну Фантастика. Вместе с нами сейчас пели настолько громко и активно, я думаю, пол Украины сто процентов слышала. Этот хор, этот мирный, этот... Патриотический, настоящий украинский, наш самый лучший хор в мире. Честно говоря, даже как-то не, не понимаю, что здесь может там, в районе там, 60 километров находиться какие-то другие люди с другими взглядами и производиться какие-то военные действия. Ну, как-то вообще, ну, это какой-то нонс, не укладывается в голове, как может быть вот такие люди и где-то что-то другое. То есть непонятно для меня, честно говоря. я. Не знаю. Я очень счастлив, что мы в этом туре, что мы можем поддержать именно всех и подарить. Если мы дарим людям радость, счастье, настроение прекрасное, мы этот становимся богаче гораздо, гораздо, гораздо в два, в три, пять, двадцать пять раз больше. Саш, Это Наташ, почему вы решили поддержать этот тур? Почему вы решили принять участие в нем? Что было? Вот что? подтолкнуло вас принять решение все-таки зона АТО все-таки опасна все-таки боевые действия рядом проходят здесь есть опасность э, ну для угрозы для жизни и вы все-таки решили принять Вот что, как, бы а было как так, мы могли что... поступить иначе а как человек нормальный который любит свою страну как он может поступить иначе мы счастливы что поступило такое предложение что мы получили такое предложение приехать именно сюда мы объездили всю Украину мы дали 74 концерта по воинским частям по Всем областям Украины. Кроме Луганской, вот, ну, Донецкой и Крыма. И сейчас у нас есть возможность приехать в Луганскую область и здесь поддержать наших украинцев. Почему мы приняли такое решение Пековце? Потому что мы и патриоты и мы и украинцы. И никак иначе... Мы, как не, мы не сомневались можем. ни одной секунды. Мы не сомневались. Нам говорили, наши друзья говорили, что, ребята, может быть опасно, могут, могут быть какие-то переезды, какие-то трассы, какие-то могут быть... Ну, я не считаю, что вот эта опасность, она столько э, могла быть перед... Открыть наше желание сюда приехать и поддержать своих, так называется тур. И своих. Вот здесь вот это все свои. И мы приехали к своим. И мы счастливы от того, что мы почувствовали такое единение. Это действительно свои. Это вся Украина. Она едина. И я сподіваюсь на те, что если ты делаешь добрую, чудовую, прекрасную справу, а это и действительно и добрая справа, ну просто, быть, кто-то еще нас оберегает свыше. Потому что может. За добром треба платить только добро. Я не хочу в ніякому разі навіть сподіваюся на те, що все буде добре, чудово і прекрасно. Ну, і... Незважаючи на що да, відбуваються такі події на Україні. І це всі ми знаємо, військові дії. Ну, чи ми можемо артисти? Хоча, якщо ми беремо, наприклад, Велику вітчизняну війну, артисти також їздили, також підтримували. Також це був їхній обов'язок. Це мій обов'язок, як громадянина, дарувати людям радість. Я, чесно кажучи, ну, не вмію, мабуть, воювати. Чесно кажучи, і, ну, це не моя професія. Я хочу займатися тим, чим я хочу займатися. І якщо це дарує комусь радість і. и натхнение, и задовольнение дает. Я сам этим буду заниматься. И гуманитарная составляющая, я считаю, настолько же важна, как и бронежилет. Если ребята и люди вот здесь, вот в этих городах будут чувствовать, насколько мы поддерживаем, насколько мы всем сердцем и искренне это делаем, поем и выступаем для них, насколько вот мы дарим вот эту вот энергию позитивную. Мне кажется, что даже те, кто сомневается в чем-то, они, они, они приобретают уверенность в том, что Украина едина. Едина, неделима, соборна, счастлива и замок. Процветающая. Ребят, скажите, как, как, у вас, куда, каким маршрутом будет ваш тур про, сейчас проходить еще? Куда вы еще планируете заехать в ближайшее время? Вот в этом туре. В этом туре у нас сейчас получается мы были сватово, сейчас Кремене, дальше будет Северный Донецк. Потом тур дальше продолжает свое движение Краматорск, Славянск и последний концерт это Харьков в госпитале. Спасибо большое. Всем привет, спасибо.